Друзья, 90-й псалом быстренько открыли. Открыли 90-й псалом. Друзья, пришли холода. Я чувствую, как вирус начинает косить наши ряды. Это не принадлежит нам. 90-й псалом, псалом защиты, псалом завета. Провозгласите это над своей семьей, постройте своих детей и просто прочитайте им этот псалом. Это должно провозглашаться в наших семьях, в наших домах. Ни одна зараза, ни одна язва не должна приблизиться к нашим домам. Аминь. Вы здоровее всех здоровых, вы живее всех живых. Аллилуйя, потому что Христос жив и вы живы. Аминь. Аллилуйя. Открыли 90-й псалом. Следите за мной, можете читать вместе со мной. Я хочу провозгласить, я хочу высвободить это над нашей церковью. Я просто хочу, чтобы Божья рука, она была над нашими жизнями, когда приходят холода, смена климатических условий и тому подобное. Ни один вирус, ни одна зараза не должна коснуться ваших благословенных тел. Те, кто сейчас сказал аминь, те это и получат. Это правда. Если вы соглашаетесь, вы принимаете. Если вы молчите и смотрите на меня, вы ничего не понимаете, и значит это проходит мимо вас. Вы слышите, друзья? Если вы должны быть просто цепкими на Божье Слово. Божье Слово имеет жизнь. Божье Слово творит исцеление. Божье Слово, оно приносит все, что нужно делать. Большинство христиан так и не получают своих чудес, потому что Божье Слово пропускается мимо них. Они не ловят это Божье Слово. Вы слышите? Божье Слово имеет силу. И всякий раз, когда вы соглашаетесь с провозглашением Божьего Слова, вы просто принимаете Его силу, вы принимаете Его жизнь. Большинство мы умничаем, мы сидим просто как отмороженные, как замороженные, как заквашенные. Я не знаю, как мы сидим. И мы во что-то верим, друзья, но это Слово, которое провозглашается, имеет силу. Оно имеет жизнь. Оно творит. И вы сидите прямо посреди творческого процесса Божьего Слова. Как можно пропустить свое чудо? Как можно пропустить творчество Бога? Мы умудряемся это делать, друзья. Это преступление, я считаю. Мы ничем не отличаемся от людей, которые не слышат этого слова. Это то, что происходит в наших церквях. Вы слышите меня? Это правда, друзья, услышьте меня. Это правда. Мы настолько привыкли к Слову Божьему, мы просто относимся как к напечатанным страницам, но не как к живому творческому действию. Но Дух Божий дышит сегодня здесь, прямо здесь Дух Божий дышит. Потому что здесь сидят святые Его, которые поклонялись святому Богу. Бог присутствует среди славословия своего народа. Здесь, прямо сейчас, Его присутствие, Его царство, которое внутри вас и среди нас. Так говорит Слово Божье. Вы понимаете? И если мы на самом деле посреди этого процесса слышим Божье Слово, где Бог дышит, и мы просто флегматичны, мы по привычке просто слушаем, никак не реагируем на это слово, мы пропускаем жизнь этого слова. И большинство очень умных христиан, но очень-очень мертвых. Больных, слепых, хромых, изувеченных. Так не должно быть в церкви живого Бога. Возьмите это. Мы должны как-то научиться реагировать на Божье Слово. Аминь. Я провозглашаю его, поэтому возьмите это Слово. Живите этим Словом. Это Божье Слово, это творческая сила. Дух дышит сейчас. Живущий под кровом Всевышнего, под тенью Всемогущего покоится. Говорит Господу, ты прибежище мое. И защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Ты избавишь меня от сети ловца, от гибельной язвы. Перьями своими осенишь меня, и под крыльями твоими буду безопасен. Щит и ограждение, истина твоя.
Не убоюсь ужасов в ночи, стрелы, летящей днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие полдень. Падут возле меня 1000, и 10 000 одесную меня, но ко мне не приблизится. Только смотреть буду глазами своими и видеть возмездие нечестивым. Ибо я сказал: Господь, упование мое, Всевышнего избрал я прибежищем своим. Не приключится мне зло, и язва, болезнь и вирус не приблизится к моему дому. Ибо ангелам своим ты заповедал обо мне охранять меня на всех путях моих. На руках понесут меня, да не приткнусь о камень ногою своею. На аспида и Василиска и всякого беса наступлю. Попирать буду льва и дракона за то, что я возлюбил тебя. Ты избавишь меня, защитишь меня, потому что я познал имя твое. Воззову к тебе, и ты услышишь меня. Со мною ты в скорби избавишь меня и прославишь меня. Долготою дней ты насытишь меня и явишь мне спасение свое. Аллилуйя! Вы можете сказать на это аминь? Аминь. Еще раз. Аминь. Принимайте это. Принимайте это. Чудесные слова, через которые дышит Дух Святой. Аминь. Аллилуйя.